Всем привет, это новая серия про свап Марка 90-го. Сегодня я вам расскажу, как свапнуть 90-й Марк на турбомотор. Ну сразу обслужим коренной сальник, поменяем подушки, потому что балка под одну шпильку. Сейчас все это соберу, поставлю автомат, накину ремень обводной и буду ставить. Расскажу, что сколько стоит и какие есть трудности при свапе с атмосферного на турбовый мотор. Ну все, я снял, получается, сальник. Вот новый сальник, его номер стоит 800 рублей, можно найти за 500, кто-то продает за 1500. Герметик я взял обычный, Абра. И все, отмыл, помыл. Сейчас буду его сюда ставить. Сальник установлен, теперь закручиваем болты. Все, коренной сальник установлен. Начинаем потихонечку готовить АКПП к установке. Прикручиваем венец, садим на вот такой фиксатор резьбы Абра. Фиксатор резьбы нужен для того, чтобы болты не раскрутились при вибрации. Также меняем подушки на одношпилы, потому что здесь две шпильки, а подрамник у нас на одну шпильку. Короче, установили фильтр, установили подушки, слили старое масло, сейчас зальем новое масло. Помоем автомат и будем его ставить. Бублик на месте. Ну все, собрал, поставили стартер. Тут какие-то проблемы есть с проводкой, она была на коробке. Вот, спаяли два провода, и два провода обрезали, их надо вот перепаять. Сейчас займусь этим вопросом. И будем уже, наверное, потихонечку ставить его сюда, потом подключать подачу топлива, все трубки, шланги. Мотор будем ставить, потом уже по месту поменяю ролик натяжной, покоцался. Сюда надо упаковывать. Мы в перекладину уперлись, нам сейчас надо шкивом пройти. Шкивом пройти надо еще толкануться вперед. Еще Марка надо вперед. Еще Марка чуть вперед, вот до моторного щита чуть-чуть есть расстояние. Есть. У нас тоже было. Ну все, мотор поставили в машину. Завтра буду собирать навесуху, подключать. Проблема вот с роликом. Еще всякие по мелочи доделаю. Надо прикрутить траверсу автомата. Естественно, здесь все помыть, почистить, подключить. Ну, на сегодня все задачи сделаны. День 2. Собрал вот проводку на автомат. Все на термоусадке. Все, мы заебал. Да ладно, все, подай. Все на термоусадке. Сейчас буду собирать в гофру и прокидывать вниз. Просто штатные фишки были сломаны все. Пришлось новые покупать. Все, коса собрана, можно вниз подкидывать, подключать. Такой вот тойотовский обводной ролик. Сейчас поменяю, накину навесной ремень и буду делать самое интересное. Распиновывать проводку. Ну все, началось самое интересное. Это салонная фишка на 1GZ GE. Выглядит она вот так. Чтобы свапнуть на турбо, нужно купить две вот таких фишки. Это салонные фишки от турбо версии. Их можно заказать на сайте, а можно купить там на разборках. Примерная цена, ну, 1000-1500. Берутся вот такие вот провода с такими пинами. В нашем случае 19 штук. И по схеме каждый проводок начинает перепинываться вот в такой и вставляться вот в эту фишечку. В принципе, это не сложно, недолго, просто нужно понимать, как выглядит схема и что куда подцеплять. Я думаю, любой из вас, если захочет заморочиться, то у него это получится. Там сложного ничего нету. Схемы есть в интернете, много очень на драйве информации, поэтому сложности в этом я не вижу. Принцип простой. Вот у вас есть схема, на ней написано SP1. Это фишка салона, которая вот эта. SP1. Листаем. Вот у нас фишка турбовая. Видим SP1. Берем пин и втыкаем в SP1. Итак, собираем всю фишку полностью именно по тем пинам, которые есть в схеме. А потом каждый проводок начинаем подключать по схеме. То есть отсюда отрезаем, смотрим на схему и подключаем к турбовой фишке, также смотря на схему. В принципе, ничего сложного в этом нету. С проводкой я уже закончил. Вот так вот запиновал косы. На моторной косе есть два провода. Черный с желтой полоской и вот коричневый. Этот коричневый был вот в этом месте, а черный был здесь. Они меняются местами для того, чтобы не перегорал предохранитель. И еще один проводок, вот просто черный, тоненький. Он вот сюда, по-моему, вставляется. Его просто достаете и изолируете. На этом свап проводки закончен. Подключаетесь к блокам, это просто фишка будет висеть у вас. Все, по мозгам все ок, все собрано. Бензонасос я за кадром тоже поставил, турбо за место атмосферы. Там, в принципе, ничего сложного нет. Откручиваете по кругу станцию, ставите турбовый насос, все закручиваете, все подходит болтон. Ничего переделывать не нужно. Сейчас надо будет поменять топливный шланг на подачу. С турбоверсии он чуть длиннее, на атмосфере он покороче, поэтому он не достает. Есть вот две трубки на подачу топлива, атмо и турбо. Вот слева турбо. Можно видеть, что она длиннее. Не намного, но длиннее. Еще у нее вот этот изгиб другой под болт. Поэтому при свапе на турбо обязательно вот эту трубку берите, покупайте. Ну, можно ее обойти, конечно, поставить здесь какой-нибудь штуцер и напрямую сделать.
Но мы делаем по стоку, как должно быть. Сделал на вентилятор фишку через релюху. Все, будет первый запуск. Оно работает. Надо поставить даунпайп, подключить все шланги, тут здесь потекло, подключить автомат, поставить кардан, поставить интеркулер. Сейчас проводку подключу на винты, залью жидкости, ну и все, будет выезд. Ну все, прикрутил трассу, залил все жидкости, мотор стоит, греется. Хочу, чтобы давление в системе поднялось, посмотреть, где можешь обоссыться. Ну вот и закончился свап 90-ка. Все собрались, подключили, все масла залили. Можно подвести итоги, сколько встал свап. Получается, мотор с автоматом был 89, масло 6, кулер-кит 1500, педаль газа 1000 рублей. И радиатор мы поставили тюненный. Тюненный радиатор стал 10 000 рублей с диффузором. Можно было купить штатные свэшки, где-то около 5000. Получается сумма 101 500 рублей. И это с тем учетом, что я не считал мотор штатный, который можно продать 1000 за 30 и купить на эти деньги там интеркулер, даунпайп, тюненный радик. Что могу сказать по свапу? Ну, в принципе, сложного ничего нету, берете и делаете. Сложности с проводки нету, там перепиновать, грубо говоря, одну фишку. По механике все встает болтон, прикручивается. Есть какие-то моменты, но они решаемые, их не так уж и много. По времени это заняло 5 дней, сегодня вот 5-й день, мы сейчас все собираем и уже, грубо говоря, выезжаем. Работали в лайтовом режиме, то есть первый день там обслужили мотор, второй день его поставили, третий день его подключили. Ну и четвертый день занял на поиске каких-то недостающих запчастей, которых у нас не было по дешевой цене, то есть по форпосту, через знакомых, поездка и купить их, чтобы все собрать воедино. 5-й день это в принципе вот сегодня и все собрано. Это с тем учетом, что мы еще ставили тюненные стойки, колеса, и были проблемы с задним приводом и рычагами. Их тоже пришлось все менять, и это тоже заняло время. Сейчас будет запуск и выезд. Что-то аккумулятор загорелся, походу генератор мертвый. Такой вот 90-ик получился. Вот ветер на улице. Талон еще не дособрали, сейчас соберут на люке. Это, если что, не мозг. Ну, точнее, это мозг, но он не отсюда. Там все в штате. Здесь сейчас тоже все соберут, бампер есть. Но еще надо поменять генератор. Как выяснилось, при запуске генератор сдох. Свап, конечно, это хорошо. Но вот кардан мой что-то не пожил нифига. Короче, кардан разобрал, а тут такая тема. О, видно. Какого-то хрена гайка раскручена. Как она могла раскрутиться, сюда никто не лазил, все по заводу. Ну из-за этого, конечно, люфтит вся конструкция. Интересно, если гайку закрутить поможет, нет? Короче, вскрытие показало. Я не знаю, как раскрутилась гайка. Ну, наверное, ее крутануло просто моментом. Вы просто посмотрите сюда. Здесь погнуло шлицы. Из-за этого и люфтило на шлицах. Но это обязательно надо поменять. Просто подвесной стоит 1000 рублей, а кардан в сборе стоит 2000 рублей. Вот я думаю, походу придется кардан менять. А я сегодня съездил за карданом. Сейчас буду разбирать, ставить. Короче, с кардана вышел заплет. У меня непонятно с чего кардан. Передняя часть, по-моему, со 110-ка. Съездили, посмотрели АТ-шный, МТ-шный карданы. Они длиннее. Короче, будем ставить обратно мой. Докатаем этот сезон. Надеюсь, доходит. А там уже будем что-то думать. Короче, продолжение карданов. Вот эти вот шлицы рвет, потому что здесь эта часть маленькая, она не рассчитана под большие силы, под большие нагрузки. Снял я свой кардан, я вчера его обратно поставил, думал на нем поезжу. То, видно, согнуло шлицы. А вот новый. Короче, кардан подходит от 3S AT болтон. Прям такой же, все-все. В 154 вот эта часть входит, все то же самое. Единственное, что мне придется поменять, это мой подвесной кастомный, который я переделывал, и все. Но, говорят, не держит. Надо брать 110 полностью, отрезать, удлинять и делать. Но это уже в следующем сезоне. В этом сезоне, надеюсь, я на этом поезжу. Кардан, кстати, стоит 2000 рублей. Можно найти подешевле, там 1500. Проблема карданная появилась. Что, настало время для сошек. Буду ставить сейчас сошки свои снимать. Вот у нас есть сошки. Сошка из 2 частей, сваренная из кемерово сошки. А вот казама. Если посмотреть, то отверстие под наконечник смещено к центру шаровой. Из-за этого добавится выворот. А керман такой же, одинаковый. 1,2 от стока. Короче, поставил рычаги, поставил новый кардан. Поехал, съездил, переобул резину на завтра.
приехал от Митасу сервис. Сейчас мне опять развальчик поднастроят, у меня ушел он уже. И еще у меня такой момент был, что у меня правое заднее колесо стояло выше, чем левое. Только заметил в гараже, когда на ровную поверхность заехал. Тоже поднастроил. Сейчас, короче, развал мне настроят. И все, и можно будет ехать. Короче, решили по технологии с пилотом настроить развал схождения. Я вот сижу, сейчас выставлю руль как мне надо, держу тормоз. Всем привет! Короче, операция спасения дрифта. Еду за проставками, потому что при вывороте руля направо цепляется рычаг об диск. Не хватает выноса диска. Короче, здесь прикол в том, что можно торговаться. Например, вот эти проставки стоили 1500, я у него забрал за 1000. Мне, в принципе, на одну тренировку, потом я поставлю эксцентрики и сделаю развал, ничего не будет цепляться. Поэтому за 1000 пойдет, пускай лежат. И ситуация тут не из простых. Пришлось отпиливать шпильки по чуть-чуть. Не одевается диск. Обратного пути уже нет. К тренировке готов. Поставил проставки 15 мм. Вот так вот с этой стороны стоит. Здесь 6 градусов завала. В принципе нормально. Не должно арку раскатать. Но если раскатать, ничего страшного. Я все равно ее отрежу. Не поставлю расширение. С этой стороны арка уже повидавшая. Вся кривая. Но здесь завала меньше. Из-за этого я думаю, что эту арку сегодня может вообще вырвать. Но зато теперь колесо не цепляет за рычаг. Это все из-за того, что у меня вылет на дисках маленький. 38, по-моему. Но этого недостаточно. Вот я поставил 15. Но я думаю, 10 бы здесь хватило с запасом. 15 это уже слишком много. Все, сейчас завожу, прогреваю, выезжаю на тренировку. Доехал пока до Зминки, тут раскатала арку уже. Я представляю, что будет, если я здесь начну сейчас прыгать на этих арках. Поэтому сейчас специнструмент и это подкатаем. Раскатали тут арочку потихой. В принципе, я весь бортик прошелся, думаю, не будет цеплять. Не на ту сторону камеру накрепил. Блин. С этой стороны что-то разулась. А, она внутри, короче. Она внутри, короче, поломалась. Блин. Она там что-то сточилась раньше времени. Почему-то на эту сторону она сточилась быстрее, чем на ту. И как так? Получается... А, наверное, кусок корда оторвала и все. Ну да. Вот. Когда покрышка разувается, вся тачка становится черная. Но ничего страшного, это все отмывается легко. Ситуация такая, что покрышка просто не влазит в арку 245 на 8,5 ширине. И поехали за этими серками городскими. Но тут остаток вообще маленький. А до тренировки 1:20 еще. Поэтому экстренно переставляем и катаемся. Миша зацепил камеру на колесо, чтобы все видели, как колесо крутится. А то вдруг оно не крутится.
Сегодня машина себя показала хорошо, лучше, чем в прошлые разы. Единственное, что у меня ушел центр руля, и у меня чуть вправо больше выворота, чем влево. Но я поправлю это все, сделаю, эксцентрики тоже новые поставлю, чтобы развал был 6 градусов. Ну и все, в следующий раз уже будет все ок. Покажу, короче, лайфхак. Вот это вот все разводы от резины. То есть резина отрывается, кусок, и начинает бить. У меня сегодня вот так вот набило, плюс еще бензин что-то вытек с бака. Ну, крышку до конца не закрутил. Сейчас покажу, как это легко можно отмыть. Нам понадобится одна резиновая перчатка, антисиликон, продается в магазинах красок, и одна чистая тряпка. Смачиваем тряпку антисиликоном и начинаем тереть. Могут быть места, которые не ототрутся, но это, скорее всего, будет поцарапанный лак, и он идет с полировкой. Растворителем не рекомендую, может растворить краску, обезжиривателем не знаю, отмывает, не отмывает, не пробовал. Пробовал антисиликон и им всегда пользуюсь. Также он очень хорошо отмывает битумные пятна. Просто наносите и начинайте тереть. Ну видно, да? В принципе, все отмылось. Осталось тряпочкой чистой пройтись, и все ок. Кажется, я забыл вырубить фару. Выруби! Вот что нахуй! Давай. Потихонечку. Потихоньку ложите. Все, нормально. Смотри. Ой, блядь! Срочно космоботу звонить. О, она живая.